Всех приветствую, дорогие друзья! Сегодня я снова приглашаю вас прикоснуться к уникальному пространству хроник Акаши. Но прежде чем вы услышите само чтение, давайте чуть глубже заглянем в то, что это за уровень поля, в чем он отличается от других энергоинформационных слоев. Вокруг нас множество источников информации. Хотя бы возьмите под внимание ментальное поле Земли, слои коллективного сознания, тонкие миры с разной частотностью, эгрегориальные каналы, личные поля. Но хроники Акаши – это не просто архив, это особая субстанция первоэлемента – Акаша, того самого, с которого начинается сотворение всего. Можно сказать, что это золотой эфир, где записаны не мнения и образы, а факты души. Это чистый концентрат опыта, путь сознания сквозь время и пространство. Именно поэтому доступ к хроникам требует особой настройки. Это не поток мыслей, это не подсознание, это чтение, как из божественной книги, где страницы подсвечены светом Творца, и каждая строка открывается тогда, когда душа готова. Сегодня вы увидите пример такого чтения, которое проводит, как вы знаете, Людмила Лассахер после обучения на курсе ченнелинг и контактерство. Вопросы формирует, конечно же, доверитель, тот, кто приходит с запросом, а Людмила входит в резонанс по определенной технике с книгой души этого доверителя и передает информацию точно, ясно, четко, по-настоящему читаемо. Вы увидите, как хранители хроник направляют, как будто перелистывая страницы, и даже указывают, куда обратить внимание и на какой странице есть ответ. Это удивительное дружеское взаимодействие, тонкое, светлое, глубокое. Навык чтения хроник активировался у Людмилы, как я сказала, в процессе обучения на курсе ченнелинга и контактерства. Курс построен на очень мощной базе. Это и научные подходы, и практики, пришедшие из закрытых военных исследований, в том числе тех, которые были связаны с генералом Савиным, генералом Ратниковым, также с древними учениями, которые позже частично рассекретили. Мы интегрировали разные подходы, чтобы получить универсальные методы съема информации с многомерного энергоинформационного поля. И работа с хрониками – это, думаю, вершина той подготовки. Хотя очень интересно также и контактерство, которое вы уже видели в нескольких наших роликах. Так что посмотрите, друзья, как это может быть, как можно настроиться, услышать, довериться и прочитать по-настоящему свою книгу жизни. Вы можете когда-нибудь, возможно, услышите зов души и захотите попробовать и прочитать свою книгу, прийти просто на сессию, которая называется «Откровение хроник Акаши». Конечно, кто-то из вас захочет и сам обучиться таким техникам, это тоже доступно. Все зависит от вашего желания, от отклика, от зова именно сердца и души. В любом случае это очень интересно, поэтому вашему вниманию отрывок чтения книги жизни одного из наших доверителей. Всех благодарю за внимание, жду ваших комментариев. Всем пока! И ты подходишь к центральному столу, где лежит книга души, которая разрешила тебе прочитать ее судьбу. Эта книга сияет особым светом, излучает очень приятную энергию. Мы подтверждаем у хранителей хроник разрешение. Сама хозяйка этой книги захотела и разрешила прочитать свою книгу жизни. Да, разрешают. Хорошо, благодарим. Книга светится светом? Светится. И Каким светится светом? снизу, под низу, под книги идет свет и расходится лучом широким, Ага. золотым светом.
светится книга. Золотые. Есть разрешение, есть подтверждение. Хорошо. Зачем пришла душа в текущее воплощение? Какие ставила себе цели, задачи? Листаем книгу с помощью хранителей или, возможно, книга сама покажет тебе страничку с этой информацией. Душа пришла для того, чтобы познать жизнь в теле, как женщина, как девочка, как женщина, научиться пококетничать, радости познать жизни, успехов в жизни познать, проблемы тоже, какие-то испытания тоже познать. Многообразие жизни пришла узнать. Ага, замечательно. Для Скажите, ага. большего опыта души, для обогащения опыта души. Мгм. Понятно. Прошу хранителей хроник теперь найти информацию в книге. Почему столько аварий случалось в ее жизни до сих пор? Что за аварии, что за иногда такие крайности, тяжелый достаточно опыт моментами. В чем причина таких событий была? Да, Перелист. перелистывает теперь. Все Мгм. падает, открываются листья, листы Мгм. открываются, Мгм. падают. Открыто. Хорошо. Ставь. Это были уроки для нее. Это ее уроки. Вот эти все стрессы возвращали ее к памяти, возвращали к тому, чтобы она задумывалась, что это был за урок и для чего он был дан. Ее как в память возвращали обратно, чтобы она приходила в себя и заземлялась больше. М. И проходила этот тяжелый опыт какой-то аварии и задумывалась, для чего оно дано ей, почему это случилось. И она тогда вспоминала, что не так все высоко, не высоко летать нужно, а нужно и на землю садиться, и нужно обдумывать и не очень гордость большую иметь на это. По носу давали ей. То есть, Очень, понятно. очень, очень сама горделивое эго у нее. М. Самомнение высокое М. о себе. Понятно. Всему должна была научиться вообще самому важному на земле, уважаемые хранители. Самая важная цель текущего воплощения среди всех. В чем высшее я ее что хочет получить? Самого важного. Происходит шлифовка ее. Ее шлифуют
как диамант, чтобы ее свет стал сильнее, и чтобы она вспомнила, зачем она здесь, зачем она сюда пришла. Пришла она тоже светить, но она это не хочет особенно. У нее как черная на глазах лента, бант такой черный на глазах у нее. Она не хочет, она все время хочет отлететь и жить своей жизнью, которую она придумала. И реалитет она не хочет видеть. И Понятно. не хочет она свой план выполнять. Она хочет еще полетать, как птичка в облаках. Ясно. Для обдумывания и для возвращения, для заземления ей нужно было тяжелые испытания проходить. Ага, хорошо, понятно. Вот мне тоже показывают, как она, вот лицо, ее лицо, и на ней широкая лента закрывает и глаза, и брови. И эта лента черного цвета и завязана сзади. Вот она стоит как с закрытыми, света у нее нет, она не видит ничего. И вот так она идет по жизни с закрытыми Ну, глазами. то есть только свой придуманный мир. Да, она не То, что... хочет реалитет видеть. Она не хочет видеть, она живет по своему желанию в своем мире. Ну да, как все люди, каждый что-то придумал и как-то там живет. Кто-то пробудился, кто-то нет, а кто-то просто не хочет признавать. Ясно. А посмотрите, уважаемые хранители, откройте информацию, почему у этой души в текущем воплощении нет детей, нет постоянного мужа, партнера, любви большой. Сейчас листаем, Угу, листает хранитель, все открыл книгу. угу. На больше половины пролистал. Вот открыл. Ага, ага. И что там? Душа сюда пришла. Когда шла душа сюда, у Угу. нее не было особенных целей захотеть детей рожать. Может, и она хочет детей, но она сама себе противоречит. Ее истинное «я» не имела планов детей иметь. Ага. А что касается Но, партнера, мужа? Угу. но вот это давление, которое над ней, там, в семьи давление, что нужно ребенка иметь, давление от подружек, что нужно иметь ребенка. Это не идет от ее истинной Угу. души, от ее истинного я. А мужа, Окей. да, Угу. мужа. Угу. Угу. Это другую страницу листать надо А или посмотри, если есть ответ на этой странице, значит читай с этой. Если тут ответа нет, листай, пока найдешь ответ. Или ну вот хранителей стоит на попроси. следующей странице о том, Ага. что она свободная, свободолюбивая душа. В ней много
энергии, как воздуха, как эфира, которая Мгм. любит свободу. Мгм. И подчиняться мужчине она не хочет. Даже если у нее было, даже если и было, Мгм. что ее заставляли подчиняться, она, она в глубине души не хочет, потому что она очень свободолюбивая женщина. Поняла. Даже если она это особенно и не показывает, а хочет быть за мужчиной, но ее свобода намного выше и больше, значит, для нее. Больше всего ей нравятся женские портреты, женские О, лица. точно, точно, Она очень заинтересована именно в женской красоте, точно. в нежности, в красоте, в такой статной женщины, такой, такой Мгм. высокой, статной, обязательно с правильными красивыми чертами лица, с большими Мгм. красивыми глазами, светящимися. Но это должно быть правильные черты лица. Очень такая женщина без изъянов должна быть. Эстет, в общем, она, да, Эстетика, получается? эстетичная, да, да. Да, Ясно. у нее большие требования на это. У нее к себе большие требования, запросы большие. У нее должно быть все О, отлично, перфект. Перфектно должно быть все. Красота мгм. женская в приоритете. Ага, точно. Показывают тебе хранители точную информацию. А что касается любви к материи, Листаем сейчас. Следующий листаем. вопрос. Да, все открыл, показывает. М. Да, ее все время вот, вот этим даже то, что она сама ну, высокая душа, воздушная. И вот этим, например, каким-то там тортик какой-то или пирожное какое-то сделать, или кондитерское, или рецепты какие-то найти, или еще что-то, это ее наброски чего-то, это ее как заземляет. Эм, Это ей дает или что-то приготовить экзотическое там. Это ее вот как заземление ей делает. Ее возвращает обратно в жизнь. Вот даже с матерью землей, например, там или с природой, или с цветами. Вот она там даже, вот даже если очень часто с природой или ходит, или ездит, то этим она заземляется больше. Вспоминает, что она на этой планете, и она как все красиво, и поближе к матери Земле тогда она находится. И Мгм. происходит заземление. Ей нужно заземляться? Да, потому что она часто отлетает, очень Ага. часто отлетает. У нее То- очень большое воображение, душа воздушная. Она как-то, фантазия у нее большая. Она как-то вся где-то не на одном месте, не здесь и сейчас, а где-то все время. Или в будущем, или в прошлом.
И мало она здесь сейчас находится в данный момент. Мгм. Поэтому душа все время любит ездить, О, странствовать по точно. земле, по земле. Новые места, новые Мгм. энергии. Ей вот все время что-то новенькое надо, новенькое видеть, слышать, представлять. Все время какое-то должно быть что-то, что ее поджигает и делает ей, дает ей энергию и дает ей стимул и интерес жить. Однотонное, вот, ну, такое постоянное, серое, ей это будет неинтересно. Точно. Поэтому вот мне сейчас идет по поводу мужчины, что мужчина должен быть огоньком для нее. Он должен все время новым быть, изменяться все время, быть ей интересным, зажигать ее. И это Да, такого нельзя. не найдешь. А вот так все время одно и то же, семья, дети, работа, М, муж или жена, для нее это скучно. Ага. Нет огня, силы нет, жизни нет. Оно ее будет просто мордовать, оно ее будет закапывать, и она протестовать будет, Мгм. показывает мне. Она будет протестовать против этого. Столько Ага. терпения у нее нет. Не будет столько терпения у нее. Давай Монотонной, пролистаем. обычной Ага. жизни не будет терпения у нее. Точно, точно, точно. А сейчас спросим у хранителей хроник информацию, а ведь каждая душа должна проявить безусловную любовь. Вот эта душа, раз нет у нее детей, мужа и так далее, как она в этом воплощении должна эту любовь проявлять? Куда девать запасы любви должна? Вопрос. Пролистай книгу, найди ответ. Листай. Мгм. Что высшее я придумала для нее. Посмотрим, что за ответ найдешь. Да, уже открыли книгу. Мгм. Значит, в кругу ее общения, в кругу ее родственников нужно хорошо к людям относиться с уважением. Нужно уважать каждого человека. И вот это тоже проявление любви. Показывает мне, она может делать разные пожертвования. Делает много. Точно. Да, вот она может делать разные пожертвования. И это тоже вот показано, что как только она наберет определенную сумму пожертвований, Мгм. вот тогда там это правильно, что она делает, но это надо продолжать делать. Мгм. И плюс хорошо относиться к людям ей надо. А вот когда она уже наберет эту сумму, определенную норму, вот тогда у Мгм. нее пойдут блага и для нее. Откроются новые блага, новые Хм, возможности. интересно. Это как так? От количества пожертвованных денег зависят ее блага? Нет, не только денег, вот она дает эти деньги с любовью. Вот что у нее хорошо. Она не А, дает, потому что она должна дать или что-то оставить или пожертвовать. Она, когда дает поняла. деньги, она их дает с любовью. Вон что. Поняла, а то не поняла до этого. Хорошо, понятно. А спроси хранителей, покажите, пожалуйста, на сегодня она больше предпочитает животных, чем людей. Мне уже
отвечает, что очень сенсибельная Да, душа. чувствительная. Мгм. И она у нее идет обмен с животными энергией, но она защищается таким образом от грубых, жестких людей. Мгм. 100%. То есть все И вот правильно. сейчас он листает книгу, Ага, сейчас он листает, еще мне идет информация за животных. ага. Так, открыл. И она помогает этим душам животных, которые стали тоже животными по карме, кармически, которые Опустились неправильно вели, вниз. да, опустились вниз и неправильно вели свою жизнь. М. Вот она и как свою энергию дает. И эти животные тоже как вспоминают, что они, ну вот как вспоминают, что они были тоже Ага. людьми. И они ее понимают очень хорошо, Ух ты. потому что когда она их обнимает, гладит, Мгм. вот показывают она Ага. гладит и разговаривает, и шутит. И тогда Мгм. животное поднимается по вибрациям выше, чем животное. Здорово. Ага. И То есть происходит обмен очень помогает сильный. эволюционировать, да, Круговорот получается? показывают, Мгм. да. Круговорот, такая энергия кружится от нее к животному и Мгм. повышает вибрации животного, а ей открывает сердце любви. У нее прямо так открывается сердце любви, и такая энергия исходит из этого сердца. Свет идет, а животное прямо на вибрациях просто становится, хотя на это не вид, а животное Мгм. становится такое большое животное, не маленький Мгм. там такой комочек там собачки Мгм. или кого-то, или Мгм. кота, Мгм. а становится такое большое и излучает свою вот тоже энергию, и у них происходит обмен. Она Ага. дает много любви, много животным дает она любви. И вот Класс. эта энергия, что происходит обмен, она ее тоже подпитывает, ее подпитывает. И она тоже как пополняется, становится полной, цельной. Мгм. Ясно. Да. Замечательно. И еще спросим хранителей хроник, уважаемые хранители, скажите, следующее воплощение этой души где планируется? Ведь в книге уже записи есть всех воплощений вообще. Вот сейчас листаем книгу. Мгм. Листает много. Много Мгм. листает. Мгм. Да, Мгм. поживет она еще много. У нее еще очень много дел. Книга дальше Мгм. нам пролистал. Все Мгм. открывается. Упали листы. Где воплощение следующее? Следующее воплощение будет на Земле. Мгм. И миссионерская работа у нее будет миссионером. Ух Она, ты! да, Это в будет следующей она, проявится другой аспект, да? даст другой Получится. аспект миссионера, где она будет очень много добрых дел делать, и будет еще очень много у нее, она будет проповедовать, ездить и рассказывать о учениях, о новых учениях. Будет Понял. миссионером, да. Но у нее вот мне сейчас еще идет ответ. То, что у нее, когда она наберет вот эту любовь, и у нее придет пункт, у нее пойдут блага. И она уже с этого времени начнет
У нее начнется Сменит духовное путь. развитие. Да, Понятно. у нее начнется духовное развитие. Вот она в свет пойдет, светится хорошо. Золотая энергия, золотая желтая энергия. Класс.